Я верил в победу, потому что если главный тренер не верит в победу, тогда и игроки не верят. Другое дело, что сегодня действительно было тяжело против команды, которая очень хорошо играет дома, играет по счету. Если нужно защищать счет, они делают это отлично. Здесь тяжело всем было, и ФК, и металлисту. Поэтому мы верили, мы продолжали атаковать и, наверное, были вознаграждены удачей, потому что особо голевых моментов не было до счета, до первого забитого мяча. Потом, конечно, игра раскрылась. Вот. А то, что команды отходят, и это тоже абсолютно объяснимые вещи. И проблема тут больше в нас, то, что мы не можем пройти такую оборону, нам не хватает хитрости, нам не хватает умения вести силовую борьбу других каких-то вещей, но тут винить противника это абсолютно бессмысленно, нам нужно просто добавлять в этих компонентах.